Друзья, всем привет! Вот наша машинка. Мы приехали сегодня вот в такой мини-дом. Каркасное строение. Очень интересно смотрится. Приехали мы сюда для того, чтобы установить печь. Печь-камин чугунный. Сейчас мы пойдем в дом, и я вам его покажу. Так, ну вот, смотрите, идем. Такой типа барнхаус. Вот такой большой зал. Ну, тут две небольшие комнатки спальни, санузел, там терраса. И вот в этом углу у нас будет устанавливаться вот такой вот небольшой чугунный печь-камин. Пламен Тара называется. Европейский производитель. Такие вот интересные штучки. Потом я, конечно, мы его установим, я вам покажу, как он функционирует. Вот это вот